Итого мы получаем крайне высокий риск рака легких, повышенный риск инфаркта, риск онкологии желудка, отсутствие аппетита, эмоциональные скачки, апатия, а также социальная деградация личности. Возможно, курильщики не будут воспринимать это всерьез. Они думают, что это лишь страшилки, а сигареты – это не такое зло, как кажется. Однако думающие таким образом через определенное время рано или поздно будут жалеть об этом. Я думаю, что каждый из вас знает много курящих, которые не рекомендуют другим посаживаться на никотин.